Екстрено Путіна голосив пасхальне перемир'я, найбільший обмін полоненами. Та наскільки ми близькі до завершення війни? Про це та не тільки говоримо сьогодні з Романом Світаном. Пан Романе, раді вас вітати. Дякую, що знайшли час. Бажаю всім Перед тим, як почати. Ми традиційно звертаємося до нашої з вами аудиторії. Друзі, з вас одразу лайк для просування цього відео. Також от прямо зараз пишіть свої думки щодо тих тем, які ми будемо обговорювати в коментарях під цим відео. Це можна робити про всього стріму. Ваші емоції, враження, думки. все залишайте під цим відео. І пан Романе почнемо направду з неймовірної хорошої новини. Про те, що вже офіційно президент Занський сказав, що 277 сім воїнів повернулися додому. Відбувся черговий обмін полоненими. Бачимо зараз світлину з цього обміну воїни збройних сил України, Нацгвардії України державної спеціальної служби транспорту та прикордонники захищали Маріуполь та інші напрямки Донеччину, Херсонщину, Запоріжжя, Луганщину. Дякую всім, хто зробив можливим це повернення наших людей, особливо вдячним об'єднаним арабським еміратам та за посередництво. Про це сказав президент. Пане Романе, що ви можете сказати про це у обмін, що вам відомо, можливо, якісь інсайди є і загальна ваша аналітика, та підемо до інших тем. Работа разведки, которая через третью страну, через Эмираты, организовала обмен пленными, верификацию, подготовила. Ну а политики дотянули до какой-то даты, чтобы нарисоваться в информационном потоке. Такие вещи в закрытом режиме делаются. Но ну, чем, чем, чем закрытие, тем лучше. Сам участвовал в такого рода процессах. В 2014-2015 году обменили не, не одну сотню наших ребят, по, по нескольким центрам. И э, как, как только политики нарисовались на горизонте, тогда это был Медведчук, э, тогда застопорилось практически все, и то, что можно было э, сделать и обменять, допустим, вплоть до полевого обмена так называемого, застопорилось на месяцы иногда на годы. Э, вмешались тогда и службы безопасности, и особенно Медведчук, когда политики полезли. Здесь та же самая картина. Ребят можно было раньше обменять. Но, но так как это нужно было под какие-то политические запросы, вот под праздник и попиариться, естественно, пацаны посидели лишних несколько недель, так это точно. Но однозначно, хорошо, однозначно, большой плюс нашей разведки, главному управлению разведки, центру по обмену пленными, верификации. Большое спасибо за наших ребят сотни жизней сохранены, причем это обмен 246 на 246, плюсом 31 тяжелораненый боец наш вернулся, и я думаю, у них с жизнью все будет хорошо. То есть мы еще плюсом к 246 добавили 31, это 277. Положительный момент однозначно. Единственное, что участие политиков нежелательно в такого рода моментах. Друзі, пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Ваші враження щодо цього обміну, ваші емоції. бо ці світлини дійсно вони е, трокають всіх. І, пане Романе, до інших важливих заяв напередодні диктатор Путін запевнив. Е, Путін оголосив велике е, перемир'я ще, начебто, він зупиняє всі бойові дії в Україні з вечора, 19 квітня до півночі. Триц 21 квітня, пане Романе, отут ваша аналітика Треба як треба сприймати очевидно слова диктатора? Бо вже військові кажуть про те, що жодного перемир'я на фронті немає. Артилерія продовжує вороже працювати. Тут питання до вас: чи треба сприймати це всерйоз І чи дійсно Росія може дотриматися певного перемир'я на полі бою? Десять лет Путин использует такого рода даты для того, чтобы переформатировать свои войска. Вот почему перед последние несколько недель максимально использовались резервы путинские, личный состав, техника, боеприпасы. Они практически до нуля использовали армейские резервы, так называемые. А их быстро пополнить невозможно. Любая наступающая армия априори использует в разы больше техники боеприпасов для наступления. Российская армия наступающая. Естественно, подвоз боеприпасов, подвоз техники, подход техники, увеличение плотности войск противника на линии боевого соприкосновения, для них проблематичен. Почему? Потому что мы работаем на глубину армейскую 50-70 километров. FPV дрон, начинает FPV дронов там 8-10 километров и заканчивая оперативными дронами и ракетами, и авиация в том числе. То есть «Хаймерсы» работают на 80 километров, авиация работает тоже примерно так же, 50-70 может работать у нас. Есть планирующие авиационные бомбы и ракеты в том числе. Это, не, это все давление не дает возможности россиянам восстановить использованную технику, боеприпасы, восстановить свои потери. Так вот, Путину надо через определенное время, через определенные периоды, так называемую оперативную паузу, чтобы в наступающим войскам подвести топливо, боеприпасы, технику и так далее и тому подобное. Вот эту он оперативную паузу пытается взять. Вот сейчас на уже сколько там часов, ну, до, до, до конца воскресенья, Пытается ее взять. Естественно, никто останавливаться из путинских не будет. Они будут двигаться, они будут подтягивать силы средства, подтягивать те же боеприпасы, распихивать их по погребкам, то есть перебрасывать и пытаться прикрыть это такими вот заявлениями о всяких паскальных перемириях. То есть это выгодно четко Путину, больше никому. Ну, вернее, в военщине российской. Она наступает. Нам такого рода перемирия абсолютно не нужны и не важны. Мы в обороне. То есть для нас, в принципе, то, то количество боеприпасов, которое мы используем, мы можем и в рабочем режиме работать. Потому, я думаю, не стоит ни, ни на какие перемирия идти, надо раскатывать россиян, иначе они за эти сутки потянут и завтра, с понедельника начнут серьезно обрабатывать наши войска на линии боевого соприкосновения. Вот этим как раз... этим количеством боєприпасів, которые за сутки зможуть подтянуть. Ну посмотрим, как это все буде виповнятися. Не те завтра вже буде понятна сутра. От якраз пане Романе щодо можливих провокацій, наступне моє питання бо в мінно в мінсмерті російському кажуть про те, що. Війська будуть дотримуватися припинення вогню за умовою лише взаємного дотримання з боку Києва. І також от маємо відео, як Путін оголосив це про мир'я. От зараз пропоную послухати і перейдемо до обговорення. Сьогодні з 18.00 часов до 00.00 часов .00, з воскресення на понеділок Російська сторона об'являє пасхальне перемир'я. Приказую на цей період. остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру. При этом наши войска должны быть готовы к отражению возможных нарушений перемирия и провокаций со стороны противника, любых его агрессивных действий. Мы знаем, киевский режим более ста раз, как вы мне и докладывали, нарушал договоренность о не нанесении ударов по энергетической инфраструктуре. Поэтому прошу быть крайне внимательными и собранными, быть готовыми к немедленному ответу в полном объеме. Наше решение о пасхальном перемирии покажет, насколько искренней является готовность киевского режима и его желание, да и способность соблюдать договоренности, участвовать в процессе мирных переговоров, направленных на устранение первопричин украинского кризиса. То, все ж таки, пане Романе, повертаємося до цієї теми. Наскільки це дійсно пастка для нас в військовому контексті? Що росіяни можуть влаштувати? Які провокації? То тут ваше бачення вже з понеділка Ну, по повоєнному я вже розказав. Вони потянуть сили, средства і з понеділка начнут в суд воїни сутрує сіли і наші. передовые части, то есть увеличивать наши потери. Потому если мы дадим эту возможность им в течение этого времени, то значит потеряем очень много наших жизней с понедельника дальше. Потому с, с, это с военной точки зрения. С точки зрения политической, геополитической, Путин сейчас играет в унисон скорее всего с Трампом. Что они, я так думаю, это вообще проговоренная тема. Трамп вместе со своей трампистской командой заявили о том, что если они пойдут на перемирие, то они умывают руки и оставляют стол переговоров, хотя сами же его создали, потому что непонятно. За, за столом переговоров сидят Трамп и Путин, они вдвоем за ним сидят. Там же больше никого нет. Естественно, если Трамп встает и уходит, называется, так это у него ни, ничего не получилось. Он боится это все признать. Его провалы везде, где бы он только не был, и потому пытаются вместе с Путиным всех этих собак повесить на Европу, на, на, на наше руководство в том числе, то есть на европейское и на Украину. это единое европейское руководство. Потому, понятно, именно такая попытка, по крайней мере, и они сыграли в одну игру, Трамп и Путин, то есть сейчас пытаются подставить европейцев под такие, неисполнение такого рода требований. Любое перемирие, так это принятие решений обоими сторонами, а не одной. Это так для Путина или тем, кто ему пишет, или пишет заявление определённое. Нельзя объявить перемирие одностороннее, то есть это тогда не перемирие, это тогда остановка боевых действий одной стороной, которая почему-то решила их остановить. Поэтому я думаю, вопрос чисто такой геополитический. І що раз повторюю, зв'язаний з договорності з самим Трампом. Тобто, це їх ігра вдвоє, в дві руки на одному ну, раялі. Також дійсно на підтвердження ваших слів, очинок ЦПД Ковленко. Виходить заявою про те, що на територія на фронті, зокрема на Сході, росіяни продовжують вести вогонь як раніше. Тому жодного перемир'я на полі бою ми не бачимо. Ну це очевидно здається, пане Романе. Також от в продовження цієї мирної комунікації з'являються в Сінен матеріали про те, що в Трампа планують зустріч Віткова з росіянами. От на фоні того, що Путін говорив про так зване перемир'я, Про що говорить, говорить, на вашу думку? Які умови обговорюватимуть, і що Путін висуватиме вже цього разу. Ну, сейчас уже понятно, что Витков болтается, как навоз в проруби. То с одной, с, к одному берегу, то к другому берегу полыни в этой проруби болтается. И он носится туда-сюда, впихует невпихуемое. Путин вывалил определенные условия, то есть захват наших территорий. Естественно, Европа, естественно, вместе с нами эти условия отрицают по каким-то причинам. Некоторые, некоторые банковские деятели иногда по, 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 подтверждают э, там, остановку боевых действий. И вот это тоже непонятно. А что это значит остановка боевых действий? Это значит что? Оставить российскую армию на нашей территории? Так это капитуляция. значит банковая так и должна говорить, что правительство Украины капитулирует. Не Украина, не армия. А это именно правительство, там власть капитулирует. Ну так тогда так, так, так это и надо говорить, а не рассказывать о том, что мы готовы остановить боевые действия. Вопросы есть к подаче информации, как, того, как таковой, к готовности, к невозможности, технической невозможности некоторые вещи выполнить. Не остановите вы миллионы дончан, луганчан и крымчан от возврата на свои территории. Кто их остановит? власть не получится у нее. Они... Они россиян остановить не могут, и так всего лишь полмиллиона. им вы миллионы человек. Это тоже из области фантастики. Потому пока разыгрываются такие геополитические пасы, с точки зрения военной аналитики здесь нечего анализировать, если честно. Почему? Потому что они все, получается, политики сейчас пытаются ерзать на одном месте. Либо вот так как уитков болтаться, как навоз в крови, военные выполняют свою задачу. А украинские военные, так это точно, украинские офицеры, которые давали присягу народу Украины, там же четко прописано, обязуюсь сохранять суверенитет, территориальную целостность государства. Там нет, нет Трампа, там нет Банковой, там вообще ничего другого нет. И за это украинский народ платит сначала денежное содержание, а потом определенную пенсию как раз с военнослужащим или вышедшим чем запас, либо вышедшим в отставку именно из-за это и платят. То есть военные, они обязаны, самое интересное, именно обязанности это восстанавливать суверенитет, территориальную целостность. А кто заставит их не выполнять эти, эти задачи? Политики не получится. Ну, нет такого механизма. Трамп, кто такой Трамп, в конце концов, для украинских военных? Один из э, э, руководителей страны, которая помогала раньше бесплатно, если можем так сказать, и которая сейчас требует плату за эту помощь, ну тогда он просто, ну, мягко так скажем, жулик. Это я очень мягко сказал. В эфир жестче нельзя. Потому смысл на него обращать внимание, на Трампа и на всех остальных там этих при Витковов. Ну, это их проблемы. Их, у них проблемы с Ближним Востоком. Это не с нами проблема. Они пытаются за счет нас решить проблему на Ближнем Востоке вот с Ираном. Иран упирается, он не пойдет на эти условия, на которые там и проталкивают. Потому я думаю, у них нигде не получится ничего. Ни в Иране, ни на Ближнем Востоке, ни в Европе. В Европе уже свои центры принятия решений. Это, это тот же Берлин, это тот же Лондон, это тот же Париж. Это минимум, надо же не забывать, и Киев, в конце концов. А Украина, она была, есть и будет. Потому у Трампа сейчас большие проблемы. Он не знает, что делать со всей этой ситуацией, и пытается вырулить, не даже не вырулить, а соскочить с нее. Ну, соскочить с орбы называть. Уже давно уже соскочил бы, баба с воздуха были легче. Друзі, що ви думаєте, прямо зараз можна писати в коментарях під цим відео? Також не забувайте підтримати окремим лайком аналітику Романа Світана, бо лише так це відео подивиться комога більше людей. І от Пана Романа щодо тих заяв, які лунають на від наших партнерів, нібито партнерів, партнерів. Келлах каже про те, що Україна не стане членом НАТО, І також от. На фоні от таких заяв в Блумберах виходить з матеріалом про те, що ША готові визнати Крим російським в рамках мирної угоди між Україною та РФ. Пане Романе, як треба сприймати такі заяви і про НАТО, і про Крим? Чому вони лунають на вашу думку? І тут ваше бачення цієї ситуації Со ну, всім уваженням, Келегун йому рішать: буде Україна в НАТО чи не буде Україною. Поэтому здесь можно воспринимать как какой-то посыл одного из спецпредставителей. Он кто такой Келлах или кто такой Витков? Да? Спецпредставители по каким-то направлениям. Это даже не госслужащие. Где-то рядом поставить кумовья Трампа, грубо говорю, для понимания процесса. То есть где-то попали в бедные родственники к Трампу, и он их сделал спецпредставителями. Это даже не Рубио. То есть Рубио — это госсекретарь. Вот его заявления, они несут какую-то как какую-то государственную толику информации, опять же, в пределах его полномочий, и в то время, когда он является госсекретарем. Потому что сегодня он госсекретарь, а завтра он не госсекретарь. Ну, а Кэллах вообще никто и звать никак. А Поэтому, еще раз повторюсь, со всем уважением к генералу, 80 лет человеку, то есть с этой точки зрения, все-таки, еще раз, не ему это решать. Украина не будет в НАТО, пока не восстановит свою территориальную целостность и суверенитет не того, что Келлах этого хочет или не хочет, или еще кто-то там из трамповской администрации, или вообще кто-то, а из-за того, что основополагающие уставные документы НАТО они запрещают практически прямо запрещают прием членов, которые не решили свои территориальные споры. Потому пока мы не восстановим территориальную целостность, мы понятно в НАТО мы даже запрашиваться туда не должны. Кстати, некоторые политики, которые носятся с этой идеей, возьмите нас на НАТО, мы тут прорвемся и э, все вы плохие, потому что нас не берете. Ну они неправильно делают. Читайте, ну, читайте законы, читайте основополагающие документы там все написано. То есть не надо стучаться в пока еще закрытую дверь. Потому дело не в НАТО как таковом, а, скорее всего, дело в попытках задобрить Путина. Вот здесь уже плохо смотрятся американцы. Мы же это прекрасно понимаем. Мы сейчас не войдем в НАТО. А раз вы начинаете поднимать этот вопрос, что они типа никогда не войдут или сейчас не войдут в НАТО, это вы пытаетесь Путіну залізати одну місто, котро у нього плохо е, пахнет, так як мінімум. А там все плохо пахнет. То есть е, вигляді плохо. Тим більше, генерал 80 лет. Ну вот е, ні камільфо, як как, как мінімум, це делать. Також пан Романе, до заяв президента Зеленського він напередодні сказав про те, що на території Білгородської області збройні сили України просунулися і збільшили нашу зону контролю. Пане Романе, от щодо Білгородщини, що зараз там. Чи дійсно збройні Сили просунулися? Мають певні успіхи тут, давайте об'єктивно, яка картина там, як ви її бачите, та стосовно і і курщини, і той архітектури фронту, яку намагається видобудувати е, генштаб збройних сил України? От, от ваше бачення цієї ситуації? стратегически правильное, выверенное решение создавать линию боевого соприкосновения вдоль северной границы. То есть создавать северный фронт, так называемый. Запоздало, я бы даже сказал. Оно должно было быть в 2014-2015 году. Было, должно быть было принято это решение. Там не линия границы должна была быть с переходами, по гран -переходами. Должна быть линия фронта, которая в свое время протянулась от Азовского побережья, должна была до Беларуси быть дотянута, это минимум. А уже после того, как россияне в 2021 году начали топтаться по Беларуси и готовиться к вторжению, еще и до польской границы по Украине белорусской. Вот этого не было сделано, и россияне как к себе домой практически зашли в Украину, особенно по тем направлениям, где они не смогли пройти сначала. Это как раз там, где линия фронта была, 400 километров фронта, Донецкого, который отстраивал в свое время еще генерал Найер. Принимали участие, знаем все, все это дело. Так вот там, где не было, там россияне прошли. Из Беларуси зашли, из а России зашли, из Курской, Брянской, Белгородской областей. И с юга, с Крыма заползли. Потому что там тоже не было линии, линии обороны как таковой. Потому что кому-то за 10 лет никому не пришло в голову объявить, оккупированной территории на, на них объявить военное положение. Хотя бы в Крыму и там на части Донецкой, Луганской областей. Было, надо было объявить военное положение и закрыться, по крайней мере, исходя из определенных действий уже при военном положении, хотя бы линии фронта, линии, не линию границы, а линию фронта создать. Не было бы этих проблем, которые были у нас в 2022 году. Так вот, сейчас их надо не допустить еще. С севера россияне могут двигаться, как они к нам, так и мы к ним. На Москву направление крайне пуганных идиотов, оно до сих пор так и осталось. Так вот сейчас создается линия границы. Оптимальный вариант границу, вернее, линию соприкосновения границ создавать на российской территории. Почему? Потому что, ну, это, во-первых, фортификации, это некоторые высоты лучшие для обороны, это, в конце концов, полоса обеспечения, то есть это карты минных полей, которые закапывать лучше в российскую землю, пусть они сто лет их выковыривают, в конце концов. А не наша это будет потом проблема. Так вот, правильное действие по Курскому направлению было единственное, что завершили поздно, раньше надо было отходить, разворачиваться вдоль линии границы. Правильное действие, заход на Белгородчину, грамотное стратегически выверенное, выверенное и удачное сейчас оно по, по, получается, потому что продолжается как раз это так называемое ползучее наступление вдоль линии границы, очень правильно и грамотно. Занимаем лучшие позиции. Не исключая возможности в ближайшее время та же работа по брянскому направлению. Почему? Потому что работает наша авиация, работает наша артиллерия, подрывают мосты, создается определенный плацдарм, обрубаются логистические цепочки, я думаю, в ближайшее время... Вся, ну, ближайшая это такое, месяцы может быть, вся линия границы северной станет линией боевого соприкосновения, линией фронта, которая должна была быть, еще раз повторюсь, 10 лет назад создана. Також, пане Романе, в західній прессе» все чаще заявляются материалы про то, что США не розглядають серьезно новую поставку оружия в Україні. про это New York Times з посиланням на законодавців, які підтримують Україну, пане Романе, ми направду ця тема вже не один з вами стрім обговорюємо, не один ефір. Як це безпосередньо впливає на нас і на моральний стан бійців, і на те, що ми маємо на полі бою, та наскільки слід в цьому контексті розраховувати на підтримку Європи? Ну, дело в том, что то, что э, американцы отваливают э, от э, безопасности Европы, это стало понятно буквально месяц-полтора назад. Как только Нетаньяху появился у Трампа, э, тут же э, внимание Трампа переключилось на Ближний Восток. То есть он туда ухнул полностью, а потом проблемы возникли еще и с Китаем, то есть со всей этой лабудой, связанной с введением тарифов. То есть у него проблемы совсем не до Европы. Они сейчас хотят просто спрыгнуть с этой темы. Ну, туда им и дорога. Потому что с точки зрения э, как, как, какой-то психологической э, проблемы для нас, ну, это уже не проблема однозначно. Не уже все готовы. И так это понятно, что Америка, э, эти забугорные товарищи остаются за бугром. Э, ничего нового за последние десятки лет не произошло, особенно после того, как американцы все бросили и убежали с Афганистана. Это было четко понятно. И в принципе, каждый нас боец к этому был готов. Что в какой-то момент американцы так же убегут из Европы. Ну, скатерть у дорога: что, что им скажешь? пробегутся по базару, пробегутся по миру, натыкают им люлей по, по, по с первое число, вернутся обратно, но здесь уже встанут в очередь в помощь. А как по-другому? Понятно, не будем отказываться от этой помощи. Мы помним прекрасно, как американский народ, как американский конгресс поддержал нас в 2022 году. Реально без этой бы поддержки у нас было бы было намного хуже ситуация сейчас. Они нас поддержали, Единственное, что сейчас за все это Трамп пытается выгрести из нас деньги, но это вот, вот, американцы такие, они другими быть не могут, как оказалось. Большинство из американцев, которые прорываются к власти, это просто голимые жулики. Ну, в качестве, в виде Трампа, так это еще и гопники такие интересные. На, на, на стопе кого-то обобрать. То есть вот они сейчас пытаются выгрести под себя наши полезные ископаемые рассказывая сказку о том, что мы им должны за, за поставленную ранее помощь. Решим этот вопрос. Потом, когда восстановим свою территориальную целостность, развалим Российскую Федерацию, вернемся еще к тому, кто, кого, кто кому что должен, особенно по Будапештскому меморандуму. То есть это отложим на, на будущее. А сейчас, как это кажут, нам свое рубить. Уже за три года Европа ну, вышла на определенный уровень, производство тех средств поражения, которые нам, ну, критически необходимы. И мы также само, ну, как минимум треть, треть необходимых нас средств вооружений мы производим уже сами, естественно, и на, в том числе на европейских площадках, потому в режиме обороны нам будет абсолютно достаточно европейского и нашего участия для выполнения задачи, еще раз повторюсь, обороны. Наступательные операции, конечно, это не раньше следующего года, и то авиационные, то есть с помощью дальних средств поражения. Главное, чтобы только никто руки не связывал разными мирными инициативами по энергетическим так называемым, потому что нам надо уничтожать тылы противника. Первая, первая задача на уничтожение ⁇ это как раз вся российская нефтянка, углеводородка. То есть это нефтеперерабатывающие заводы, это перегонные станции. Магістральні трубопроводи системи перекачки нефти, газу ну і так далі. Там подобне это то, то по чому та -то, то, що по чому-то последній місяць стало табу так називаємо. Почему ми не бьем до сих пор. не Пойму у нас росіяні вибили зразу, все Всі перерабатуючи заводи, практично всю енергетику. Пане Романе, не так багато часу у нас залишається, але на останок не можу вас не спитати про те, що також от Нью-Йорк Таймс активно пише про. Те, що Трамп бажає мати справу безпосередньо з Росією напряму, а Україну відсунути в сторону про це от пише західна преса, що в пріоритеті президента ша продовжувати, нібито ділові та інші угоди з Росією, і ця траєкторія, на якій Трамп завжди хотів бути. Пан Романе, тут коротко, от чи погоджуєтеся ви з такою аналітикою, чи дійсно Трампу вигідніше, так сказати, дружити з Путіним, дружити з Росією, чи не погоджуєтеся? Ну, ему однозначно выгодно с э, Путиным целоваться. У них медовый месяц, это понятно. Естественно, там есть определенные финансовые э, механизмы, которые затянули его в такого рода отношения. Почему и появился э, вопрос о признании Крыма Трампом. Это же не Америка, это признание Крыма Трампом. Ни Украина, ни Европа, ни весь мир, даже Иран. Э, Крым Трампом не признал и не признает. То есть это четко везде. А вот Трамп может признать. Для чего? Для того, чтобы заработать чуть-чуть деньжат, называется, вместе с Путиным где-то на каких-то политических качелях. Ну это тоже все, я почему и говорю, это просто команда жуликов. Американцы выбрали команду жуликов, которую, с одной стороны, и надо было выбрать, потому что команду и уж точно надо было убирать. И получалось, что в таком в режиме метлы для того, чтобы вынести Байдена и Обаму с Белого дома, пришлось американцам выбирать команду жуликов. Пане Романе, дякую вам за эту разговор, дякую за вашу аналитику, за ваши чіткі прогнозы. Роман Свитан, летчик-инструктор, полковник запаса «Украинская армия». Традиційно відповідають, роз'яснення головні теми питання з вами був Владислав Соловйов. Друзі, прямо зараз ставте цьому відео лайк. пишіть свої коментарі обов'язково прямо зараз. Зараз щодо тих тем, які ми обговорювали щодо обміну, щодо так званого перемир'я пасхального. Чи вірите ви в це? Все можна от прямо зараз залишати під цим відео в коментарях. Не забувайте і про підписку. Та побачимось в ефірі на 24-му.